Всем привет! Уже в июле на турецком телевидении состоится премьера первой серии турецкого сериала «Летняя песня». В центре событий турецкого сериала оказывается совсем еще молодая и довольно милая девушка по имени Гюль, что в переводе означает «роза». Главная героиня родилась и выросла в небольшой деревушке и прекрасно понимала, что здесь ее не будет ждать какой-либо перспективы. Помимо того, эта девушка была очень романтичной. Она еще привыкла любыми способами добиваться поставленных перед собой целей. Гюль всегда хотела стать певицей и обрести головокружительную славу на этом поприще. Ей хотелось развиваться в мире шоу-бизнеса и покорять миллионы сердец поклонников. Она прекрасно понимает, что осуществить свою мечту будет совсем непросто. И прежде всего, ей придется пройти сложный путь. Главная героиня даже не могла подумать, какие головокружительные и в тот же момент романтические приключения ее будут поджидать в ближайшее время. Все начинается с того момента, как на Гюль обращает внимание сразу же два молодых и довольно достойных человека. Мурат и Кенан дружат с ранних лет и всегда во всем привыкли полагаться друг на друга. Парней переполняют амбиции, и они также, как и Гюль, мечтают о том, чтобы покорить вершину шоу-бизнеса. Только вот не так легко проникнуть в этот мир. И здесь пригодится не только талант. Необходимо иметь и другие качества для того, чтобы пробиться в шоу-бизнес. Однажды судьба складывается таким образом, что пути главных героев пересекаются. И Мурат с первого взгляда влюбляется в Гюль. И как оказалось, эти чувства были взаимны. Но Кенан также обратил внимание на Гюль и оказался к ней неравнодушен. Именно так между ними и возникает любовный треугольник. Гюль впервые оказалась в такой ситуации, и ей предстоит сделать сложный выбор, который может кардинальным образом повлиять на ее дальнейшую судьбу. Но предпочтение Гюль сможет также сильно отразиться и на дальнейшей дружбе Мурата и Кенана. Следите за анонсами ваших любимых турецких сериалов вместе с нами. Подпишитесь на наш канал и не забывайте ставить лайки.